Так, этот играет, не трогаем. Это держится. Прожали. Все. У нас дверь открыта. Адам пошел. You from gang? I'm from Kshlock. Kshlock. What's that? Kedman. It's a gangster key. And stuff. Yeah. Она не запускается, да? А если мы говорим бисмилля, она запустится. Видишь, возможности этой страны. Кто-то забыл, зачем сюда приехал. Потому что ежедневная рутина, наверное, жизни просто задавила всех. Зафиксировали мировой рекорд по самой длинной шаурме. Это чувствовалось со стороны закона, со стороны властей, особенно когда ты делаешь бизнес и делаешь какие-то успехи. Некоторые даже в открытую говорили: ты что думал, приехал тут, думал, будешь делать деньги, мы будем смотреть. Вот. Были и такие моменты. А здесь же в Америке такое ощущение, что как будто абсолютно всем все равно. Приехал сюда, у меня нет ни знакомых, ни адекватной, так скажем, работы. Все начинали, с низов, там, такси, доставка, и пошло-поехало. И вот такой шанс мне выпал, я за еще благодарен этому человеку. То есть как-то сдружились, говорились, он меня научил всему, и вот я остался у него преподавать ребятам, и уже также работаю в команде. Здесь я вижу возможность разбогатеть и не бояться.